подойти. Если к этому подойти по серьезно, то вы увидите результат. Потому что я э, вспоминаю свое, когда я начинал. Ну, вроде бы как выехали в Одессу, первый турнир, чемпионат Украины. Там сектор неплохой, учились кидать. Ну, что-то там наковыряли на пятое место. Вроде бы хорошо, все, мы уже там почти там чемпионы, мы там все умеем. А потом два года вообще никак, почти с нулем. А почему? А да потому что я в Одессе стал на рыбу. И я не учился ее ловить, я просто учился ее уваживать. А уже когда стал на безрыбье, начинаешь включать мозги, то тогда уже... Э, ты, выжив, у нас много думающих людей, которые действительно толковые. Есть люди, которые на фарте ловят, а есть таких у нас, я не скажу, что их мало, но они есть. Так вот, вот этому надо учиться. Тогда тоже говорю, что Самое главное, мужики, вы не расслабляйтесь в том, что рыба, рыба она глупая. Она далеко не глупая. На сковородку никто не хочет. И вот это надо, то есть вот эти мелочи. Лучше себя избавить от каких-то дорогих понтов и подумать правильно, как это сам. Понятно, что есть, когда бабки можно там себе купить и дорогую удочку, там, и еще, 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 еще а толку не будет. То есть это как вот в машине. Права купил, а ездить не купил. Вот то же самое. Здесь, и здесь никуда не крути, пока у вас время не пройдет определенное, что вы опыт наберетесь, то все равно толку, толку не будет. Так что здесь и самое главное, же, что не ищите золотой корм, а ищите причину ну, вот тут. Сюда вкладывайте и все. Вот сейчас как раз тем более сейчас куча обучалок там на Ютубе там это все дело выкладывают и выкладывают пацаны, которые там не пять лет а больше рыбачит, тех на сейчас э, выкладывают там неплохие там семинары там вот эти вещи смотрите, потому что там там по чуть-чуть на на вы выхватите и Но больше в тактику больше в тактику ну и самое главное операция. если уже собираетесь допустим, там какой-то корм использовать, ну, к примеру, там хоть ну, неважно, хоть даже комбикорм. Думайте, для чего вы это делаете. То есть для количества. Еще момент, я вот сейчас скажу. Наверное, видели, да, приезжайте на водоем. Стоит чувак модный, и у него там штук 45 удочек. Он весь берег занял, всю прогалину, а в итоге ловит на первую и на последнюю. То есть глупость. Во-первых, кучу бабок потратил на удочки, которые в итоге не ловят рыбу, а ловят только две. И смысл, то есть это еще к чему, не старайтесь в одно место, где у вас ловится рыба, сразу же кидать все крючки. Это может быть плохо закончится, рыба, она может исплываться, уйти. То есть есть водоемы, где больше двух крючков в одном месте не ловят рыбу, один ловит, два не ловит. бросаешь два, все. Ну, в одном месте это что имеется? Зона. Ну, вот катачок у тебя там 5 метров, что вы его есть? кормишь, да? Вот два крючка, лежит крючок, ловит рыбу. Ты думаешь, Лень, да я увеличиваю улову. Бросаю второй крючок, перестает клевать. Лучший, в одно место ну, вот по крупной рыбе, вот на Ульяны как проводилось, там получается, обычно там 16 команд, по-моему, или 17. Когда по крупной рыбе водоем делится на 9 частей всего. Сектора увеличивается, потому что турнир другого формата. Шестисуточный турнир. Вот, э, ну, скажем так, я. Я э, 4 удилища, все четыре на разные точки. Все четыре. По крупной рыбе максимальный раз э, разнос. Максимальный разнос. Вот это как правило. И обычно, а если так, как бы спортивный, не больше двух точек. Ну обычный э, зачет по общему весу, не больше двух палок на точку. И причем я рассказывал сегодня, как мы их ловили. Две полки на точке, только одна внизу, вторая вверху. Или на бровке. Одна внизу, одна вверху. Чтобы хотя бы за сутки можно было попонять, какая часть бровки работает утром, какая вечером. И вот, допустим, вечером работает низ, то на вечер на низ два удилища выложили. Ну, если они друг другу мешать. Утром начинает вверх работать, то вы наверх их переложили. Ну и по времени просто регулировать, куда какую добавлять удилище. Ну и по, -по пятну, если, допустим ловите с пятна, ну, к примеру, сделали пятно, тузик мешает. Ну то есть хотите нормальную рыбу ловить, а там килушка, полторушка цепляется, там спасу нет. <клес> есть смысл тогда э, э, тузика э, незачетного его сгонять э, в одно место, а ловить в другом месте. Ну, как правило, подход крупной рыбы идет э, из глубины, то тогда есть смысл делать, э, допустим, здесь, ну, к примеру, я рисую, здесь пятно, это, допустим, 80 метров, а ловить там метров, допустим, на 100, крючки лежат. То есть, э, и сюда, вот, если вам надо тузик осанать, вот здесь как раз сыпуха нужна, сыпуха зерновую кидаете сюда, и чем больше, тем лучше. То есть, тузик, он отовсюду сбегается на вот это пятно. А, самое интересное, что крупная тоже кормится. Просто э, за счет того, что тузик очень проворный, э, э, она, то есть зачетная рыба не успевает садиться на крючок она там есть. Очень часто такое было. Тузика вот здесь согнали, ловишь за пятном зачетную рыбу, а она гадит твоим кормом, который на пятне. То есть она выходит покормиться, или на входе в пятно она ловится, или на выходе покормилась, выходит и ловится. А тузик будет здесь крутиться до тех пор, пока вы будете кормить. Кстати, по соседям, вот мы говорили на соревнованиях, что могут делать соседи. Вот э -э, у меня ситуация такая была, соседи тоже стояли, очень много незачетной рыбы было. Но вот я точно так делал пятно, а ловил далеко за пятном. Соседи глянули, что у меня такая рыба идет мирная, 7-8, хорошая рыба. Но они поняли, ну, видят, что я шарами кормлю, но не сообразили, что я делаю. Но они тоже решили, надо шарами начинать кормить, сейчас мы эту зону выкормим. Поставили маркер, как положено, палки туда забросили, а потом шарами, бах-бах, тапки стерли туда-сюда бегать, и туз за тузом, туз за тузом. Вот результат. То есть не сообразили, что нужно уйти палками, все. И вот, то есть кормили, а кого кормили, непонятно. То есть а есть команды, которые конкретно держат места, держат место рядом с собой, там они не ловят. Только для того, чтобы соседям она не ушла. Не то, что они не ловили. Им не жалко рыбу. Но просто, чтобы она не выходила из их зоны, они держат эту зону, то есть они к себе придерживают. А потом могут, допустим, там крючок не лежать, а потом на третьи сутки просто туда бросить крючок и начинать ловить рыбу с той точки. То есть там крючка нет, они его не грузят крючком. То есть один из вариантов. То есть вы приехали на трехдневную рыбалку, можете себе такую точку по чуть-чуть готовить. А потом крючочек туда ну, это, положить. тоже передвижение лестницы клипсуется. Вот на одиночном я стоял, с... Коля Маг Григоряченко слева был. Вот у него была тактика тогда такая применена. Я Катюшей выхватывал рыбу проходящую. Он ее искал, он просто сколько там? Две палки было разрешено всего на удилище. Он ее перек, переклипсовывал. Там тоже туза очень много было незачетного. Перек, переклипсовывал через каждые два часа. Ну не два часа, там он чуть больше. Он, до поклевки туза. Короче, он брал спот, удилище, ставил, допустим, на 100 метров, забрасывал. И рядышком ставил следующий там на 95 метров, и тоже, и э, спот тоже самое. По две ракеты э, крупной фракции, э, поклевку выдернул рыбу, опять туда забросил, еще там, допустим, одну выдернул, раз туза вытащил, все, туз подошел, он с этой точки сматывается, опять переклепсовывается, там на 85 метров уходит, подтягивает, и вот это он, вот это... Все трое суток он двигал. Вот такая тактика тоже есть. Ну это все тактики, которые рассказать все невозможно все в процессе. Собственно. А то просто на каждом водоеме, может быть, вообще какие-то тактики не работают. Берешь водоем, а он вообще это не воспринимает тактику. Вот один из турниров тоже. Приехали на Каменку, клюет из-под русла. Русло далеко. Добросить можно только попав, даже без пенки старались кидать, чтобы хотя бы добросить ветер ловим на желтый попа, ловится рыба. Ну, бросили желтый ананас, а он заработал. И попа один одиночный шурует, ловит рыбу. Потом раз, желтый ананас закончился, полезли, какой-то розовый нашли, бросили, а он не ловит. А те, которые удилища еще желтым ананасом, они по рыбе дают. Сообразили, желтый цвет. Достали желтый мед того же Ричфорда, бросили и начали ловить на желтый цвет. Неважно, чем он пахнет, тоже не диповали. Работал конкретно желтый цвет. Вот водоем. То есть, казалось бы, и все будут думать, смотри, работает она у нас, да нет, работал желтый цвет. Не, но раз. тут все равно какая-то закономерность есть, закономерность все равно есть в чем-то. А есть такие вот именно рыбалки, когда закономерности нету ни в чем вообще, просто вообще ни в чем. Вот там э, болеет рыба э, после там после нерестовой период. Вот ты попал, у него ну, другие предпочтения динамики, ты выхватил там одну рыбу, нету ни динамики подхода по времени. Не отклика на насадку на конкретно. Вот просто вот называется как бы дурачка выхватываешь и все. Вот это ну, как бы самое тяжелое эти турниры, потому что ты не можешь определить закономерность, не, ну, не можешь понять, что дало поклевку. Ну вот тоже такое бывает. Обычно надо искать какую-то закономерность. Получил две поклевки, или там три поклевки получил. Ищи что общего. Что-то общее было. Либо точка. Либо цвет, либо насадка, либо стик э, там выделялся как-то. Э, в чем-то должна быть закономерность. Если ты ее находишь, все, ты дальше будешь ловить очень быстро. Так что я не да ты дать Не, мы не, организовывать вряд ли будем. Мы поучаствуем, а если, допустим, вы захотите здесь организоваться, к примеру, чтобы, допустим, к примеру, мы помогли, а, на это... Нет, это я предложил тут вам как, вам как вариант, что такое возможно. Мы можем даже вдвоем приехать, один за одну команду, один за другую команду. Даже так. У нас тут и мая да и кому На было бы у вас желание. Да, конечно, а чего бы нет. Здесь наоборот, нам весь смысл в том, что нам надо помогать э, ко всему. То есть вот я э, этот бизнес для чего придумал. То есть если э, будут рыбаки покупать или будут рыбаки, то значит будет развиваться бизнес. Поэтому если будет предложение от вас, приедьте, помогите или организуйте. Ну вот сейчас какое же, ну допустим, какой смысл, ну вообще, вот как думаешь, если вот мы приехали и рассказываем, те вещи, о которых люди вообще не рассказывают, молчат. Вот он знает и молчит. Потому что мне интереснее как раз это, чтобы это дело развивалось. И очень интересно то, что человек потратил деньги, купил килограмм бойлов, поехал, словил свои там пять рыб и остался счастлив. Вот это должно быть. А? Ну и само собой он купит еще раз. Конечно. Вот и весь смысл, что очень многие... Uh, не просто что... из-за того, что неправильно используют, не потому что обвиняет. не хочет, он просто не знает, не знаю, что, как, допустим, да. есть такой момент, и можно сделать это по-другому. Я после того, как перешел с макушатников, он два года не ловил на бойло, тупо ездил с нулем, я не мог понять, я уже начал думать перейти обратно на макушатник, пока вот не прорвало. <как> Андрей, мы, я вот за свою карьеру перелил столько рыбы, что я не знаю, есть ли столько в Винницкой области. Но чем да. больше ловишь, тем больше понимаешь, что ни хрена ты не понимаешь.